Как пользоваться современным камином или печью? Для того, чтобы камином пользоваться, его для начала нужно правильно и бездымно разжечь. Для этого я рекомендую вам использовать верхний розжиг. Для начала вы открываете все задвижки на вашей печи или камине для того, чтобы обеспечить максимальный приток воздуха. Далее вы закладываете сначала крупные поленья, затем поменьше, затем самые маленькие и зажигаете сверху. Таким образом ваш камин разжигается чисто и бездымно. А для того, чтобы узнать больше, переходите на наш канал.